Святі, на національному дні поля і варіант такі компанії сьогодні проводить у партнерстві. У кого на беджику написано Козак, будь ласка, підходьте ось до наших екскурсоводів, які зараз підіймають руки гори. А всі гості, у кого на беджиках написано ворогу пляшку води. Тобто сьогодні без піхота, будь-ка про 40 по центрі, холодна вода на договорка. Oh, we're putting the same Густота посіву 65 тисяч. Є гібрид Петунія. Гібрид відноситься до середньої ранньої групи стиглості. Один із перших гібридів в портфоліо компанії, який був стійкий і є стійкий, а завдяки стійкості до ФОМОЗу та стресових умов. В умовах достатнього зволоження і в умовах подсухи, виключно на юту, на пізні,

Нинфея Фава 330. На сегодняшний момент данный гибрид очень хорош, особенно хозяйством, которые используют полив. То есть на сегодняшний момент практика южных областей Одесской, Николаевской, Херсонской, Днепропетровской области, результаты по данному гибриду очень высокие по урожайности. То есть этот гибрид регистрации 2005 года, то есть это уже проверенный гибрид. И на сегодняшний момент вы можете спокойно, полноценно рассчитывать на данный гибрид, где есть осадки, или на данный гибрид рассчитывать на поливе. То есть этот гибрид показывает очень высокие результаты. На сегодняшний момент, поверите на слово, даже посеяно в Харьковской области, посеяно у... Хозяйство э, ну, северная часть Харьковской области и молодой человек агроном выше меня там два по 2 метра рост там он стоит на пи, стоит на пикапе. Данный гибрид выше даже не на сегодняшний момент. То есть потенциал данного гибрида очень высокий. И вы знаете традиционно, чем больше фау тем соответственно выше урожайность. Но тут стоит вопрос благодачи благодачи, повторяюсь. По нашим гибридам ви можете бачити, що потенціальна благодача розламує, то есть витягнутий хороший корінь. корень. И сегодня есть потенциал на то, что вы будете убирать с более низкой влажностью, чем другие гибриды. То, в этом году консультации по всем темополям иногда информации проблем. То есть эта информация будет непосредственно от них по вот, этому гибриду ну, предоставлена. То есть, -то, и, интересен этот гитрид, помимо того, что он показывает высокую выражание. У нас есть завидетель. мощная корневая система, которая вот э, даже пробовали от раскапывать. Вот у нее там чем особенность э, концепции ротспауверса, у нее корневая система, мало того, что она больше, да, вот она длиннее, у нее еще угол наклона корни идет 45 градусов, который позволяет растению ну э, крепко стоять на ногах, вот э, тем самым большая площадь э, питания захватывается, то есть она дотягивает, если по вас не дотянул все, то благодаря ротспауверсу вы дотянете Против ну, Это не самый лучший початок Вот Сорт сенсорный На сегодняшний день Она молочно-войсковой спелости Но нету ни болезней Ни вредителей Никаких не зафиксировано

больше 100 центнер за гектаром.